Так, как снять подшипник с барабана стиральной машины? Для этого нам нужна сварка и вот такая душка. Мы ее привариваем и с помощью этого обратного молотка попробуем его выбить. Так, вот приварили. Сейчас будем пробовать. Не получилось. Оторвалась душка. Спасибо за внимание. Ставьте лайк. Не забудьте подписаться на мой канал. Мне будет много хорошего, что пригодится в жизни каждого человека и в семье. Спасибо.